А то, что мы сегодня будем с вами обгрейживать, слово звучит. Это АК-74. Автоматик очень не В принципе, является основным оружием у нас украинской, ну не только украинской, а казахской армии. Ладно, будем сделать из него что-то очень уж хороший космодесант или бластер, или как там называется правильно. Да. да, хвала Хуга Шмайсеру, что разработал настолько универсальную машину. Почему я за Шмайсера вспомнил? Ну, как бы авторство Калашникова очень такое сомнительно. Что это за прибор обвес сывья как бы вам так сказать куда где штатник можно сравнить со штатником такое деревянное изделие я не знаю как там он номеруется или как он называется но это сывье в принципе как материал очень хорошо дерево не скользит ну а в качестве апгрейда повесить там Калин или ЛЦУшку или фонарик ну, сюда уже некуда. То есть современные условия боя у нас этого требуют. Ребята, которые выпускают эти обвесы вообще, я бы сказал, даже молодцы. То есть это не мешает сборке, разборке автомата. Вообще, эти обвесы... Любой боец может поставить сам, то есть особых навыков тут нету, в комплекте идет все, вообще супер. Ну что, вам скажу, очень даже как удобно, не скользит, лежит отлично в руке, даже при больших минусах, которые были сейчас, вот, минусовая температура, я имею в виду, а, очень даже как себя хорошо ведет. О, что у нас тут? Эргономичная ручка. Или как она называется, правильно? Ну, господа, это вообще респект. Легкая, удобная, надежная. И пить этого, конечно, можно много сюда делать. Убираем штатник. В принципе, на безрыбье и рак рыба. Ну, такая ручка, она, как вам так сказать, попроще. Ну, откровенно сказать, она просто неудобна. Прицепим тактическую ручку. О, ребята, это супер. Каждый цепляет ее как хочет. Все зависит от длины руки. Чуть-чуть О, как. По поводу тактической ручки. Ну, во-первых, здесь должен быть фиксационный болт. Во-вторых, ручка должна быть складывающаяся. То есть вперед, назад. Ну что, в принципе, апгрейд мы сделали. Итак, сравним фразу. Сравним. Или вот. Низкий поклон и огромная уважуха изобретателю этого девайса. Вещь, которая реально помогает бойцу в скорости выстрела. Вообще, о чем я говорю? Представьте себе, нужно один глаз закрыть, а если у тебя еще зрение, там минус 5-6 или плюс. Калиматор этого не требует. Калим каждый ставит под себя, как ему удобно. То есть опять вернусь к Пикатини. Судя по фамилии, это итальянец. Мужик, тебе респект и увожу. То есть просто, надежно. Ну, я бы сказал, дешево и сердито даже. Что, что кроме калима? Можно повесить ЛЦУшку, лазерный целеуказатель. Ну, сказать так, на, насколько это эффективно, не знаю. Это... Ну вот у нас такой себе <laughs> интересный получился аппаратец. И, как любит говорить наш комбат, врагов нужно убивать с красивого оружия. Значит, ремень. Данная модель ремня очень удобна для ношения, использования. Имеет лишь один недостаток. В комплекте не идет карабин, который цепляется за скобу. И это уже кустарным способом. Чем удобен данный ремень? Он имеет такое дополнительное положение. Автомат удобен для ношения сбоку, стрельбы из подмышки, для ношения на груди. Опять же, и мы работаем. Точно так же с бокового положения. Мы работаем. Ремень в целом отличный. Производитель не знаю чей. Но вещь нужная, незаменимая. По сравнению со штатными ремнями вооруженных сил это небо и земля.